прямом эфире. Вы в прямом эфире. Вы в прямом эфире. Вы в прямом эфире. Па-па-ра-па-па-пам. Вы в прямом эфире. Да. Не, опять основа. Люди соскучились. Ура, вон пишет. Ты видишь? Ну что такое, Сашенька? Тише. Меня надо снимать. Да ты уже совсем забытая старая, Саш. Ты вспомни, что со мной больше просмотров. Какие? И лайков больше. Какие? Ой, нет, давно уже Соля и Ветер больше лайков. Поэтому, Саш, мы тебя бросаем и начинаем жить у Ольги. Пишите мне. Где Оля? Не снимай, то сейчас опять начнут это... Кого снимать? Я ее снимаю. Я никого не снимаю, ее снимаю. Миху не снимает. Снимает только Только меня. Мишку не снимайте. Ну, сняла чуть-чуть еще. А ты что опять скажешь, блин? Ребенок не отёсанный тут, это самое. Саша, привет. Привет. Саша, я здесь. Это девочка тебе пишет? Сейчас в блог поставлю. Не надо в блог, пишите мне в директ. Да, Саш! Придурок, что ли, вообще? Я шучу. Сейчас получишь Пишите. пизды. Никто не бухает, нет. Ты чё залез в мой прямой эфир? Оля похожа на лободу. Вот ты чё лезешь в мой прямой эфир? Почему? Кстати, Отстань. реально, почему мне уже, наверное, миллион человек написали, что я, блядь, на лободу похожа? То что ты страшная. Да лобода вообще соска, секс, тёлка. С вот такими губищами. Лобода, да, ты Ну, страшная. я думаю, что мне из-за губищ пишут, что я на лободу похожа. И вот то, что вот волосы, вот этот объем, знаешь, вот это, я такая, как там... Короче, Блядь, вот всё. посмотрите на нее, какая она лобода. Вот посмотрите на нее, а. Лобода. Чё у тебя, блин, с волосами, как, блин, А я поломойка? не посушилась, я помыла, и все, у меня ж кудрявые волосы от природы вообще-то. Пушистые. Я не выпрямляла, не ухаживала никак. Просто вот они высохли, и все. Лилу, уйди. Лилу. А я не пойму, вы подписываетесь на мой второй аккаунт, нет? Мисс Крис Лайф. Тебе ж вчера написали, нет. Нет. Вы скучали по мне? Нет. Чего непонятного? Я ответила просто за миллион Оль, человек. не надо ревновать, ладно? Не надо завидовать, ладно? Просто ты страшная. Сдала ты Олю на Первом канале, нехорошо. Вот где я ее сдала? Вот, Оль, объясни, пожалуйста, моим подписчикам, где я тебя сдала? Да, ребят, не говорите. Ты чё, тварь? Солечка. Говори правду. Нет, я понимаю, что они так говорят. Знаешь почему? Почему? Потому что сказал, Кристина Дерябина за кулисами призналась. Да это... Ну скажи, что Поэтому пиздёшь. они и думают. Ну это же пиздеж. Это Ну она же не пиздёж. все сказала. Сказал, что ты... Да я такого не поделилась. говорила за кулисами. Это идешь. Все постановлено. Не верьте. Кристина, на Дом 2 верни. Да, сейчас Саню кину и пойду на Дом 2. Зай, а если бы я пошла на Дом 2, ты бы ко мне пришел? Да че ты Дважды в пришел одну бы, реку не вступает. прискакал бы как миленький, приполз бы к воротам, начал, блядь, ногтями ковырять. Пожалуйста, пустите меня, люблю Кристиночку свою, а. Да, да. Пухли накидывай. Пришел бы на лобное место весь грязный, тебя бы спросил, Кадони, вы куда? Я к Кристиночке, люблю ее. Так, я завтра на кастинг еду на Дом. Зачем тебе идти на Чтобы кастинг? к тебе Тебе приходить. спуститься с аппаратной, блядь, и в ворота зайти. А ты в блоке у человека, или все У какого? Да. Чего? Ой, мне вот это сообщение очень нравится, вот это. Здравствуйте, почему у вас в эфирах постоянно сзади какая-то женщина стоит?
Бля, вот это меня тоже бесит. Меня один раз пытались на измену посадить, я обосралась. Я одна была. Что? Бублик, да, Бублик уехал, короче, покупать тачку в Краснодар, и мне пишут, у вас женщина. Я говорю, какая женщина? Они мне типа сзади. Нет, они... А и все такие, да, там какая-то женщина, тра-та-та. Я отвечаю, я сралась. А потом я поняла, что это Непалова вонючая. Ну, я очень просто боюсь этой темы. Вы чё? Блин, Оля потом ночью ко мне прибежит. Не надо ее так пугать. На ужастик мы тут сходили. Как он называется? Другой. Такая хуйня, пиздец. Да сейчас ужастики. Я тоже заметила такое женщину, пишет. Да, А где она? С какой стороны? Справа или слева? Скажите, где? Возле холодильника или возле Киши? Только не говорите вас. Что бухаете? Нет, ну, кола. Кола. Где холодильник? Возле Киши. Так возле Киши или где холодильник? Справа брюнетка толстая. Продолжайте описывать. Посередине. Что еще Так на где? Почему промолчала в шоу, где ведущий сказал, что я... Бля, отвалите. Так, не парьтесь, никого нет. Ну, ребята, есть кто-то. Где холодильник? Где холодильник? Это Оля. Очень страшно. Страшно. Издоболы. I don't understand your language. Потому что ты... Because I'm Russian girl. А ты, блин, не Russian хуй. Потом тебе в директ будет свою письку слать. Над головой Крис. Знаешь, сколько мне после прямых... Я почему стараюсь После реже... прямых эфиров письки, что ли? Столько писек в директ. Это Влад Кадоня. Причем не просто, а... Ну, в смысле, вот они в этом положении. И вот он там вот так, ее вот так, блядь, Они вот во так. время прямого эфира. Да. Кто? Ну, мужики. Тебе вот письки такие. присылали? В 2%, Киш, скорее зарядку. Зарядки где-то. Нету. Ну, Киш. Короче, есть такие маньяки, Сейчас которые смотрят батарейка прямые сядет. эфиры. Да, Киш, пожалуйста, вот они, они ну, драконят своего спасибо. дракона. Потом уже, когда уже готовы, все присылаем. Да. Там типа lick me, блядь, kiss me. Это дух Бублика, говорят. Так это же бабка. Здесь духом Бублика даже не пахнет, если Английский честно. у тебя? Да. Да, Дай черную. Дай сяду туда, Оль. Да. Оль, а ты видела, как... Давай ну, запишем это видео. удобно. Давай видео запишем. Вот здесь и воткнуть. Да нет, встыкай сюда, вот она, сюда дотянется. Вот, Давай запишем видео. Вот, Вы хотите, чтобы мы с Олей чёрную, записали выкати. классное видео? Ой. Ой. А? Так, ты просто шнур, да, эту херню выкинь. Какое видео? Классное. Какое? Я не хочу, у меня нет настроения. Под музыку. Тут какая-то пинчок снимается. Да, что? Ты видела? Конечно, видео. Да, все говорят. Конечно. Да, все пишут. А смешное или типа какое-нибудь такое? Какое-нибудь интересное. Все, Оля поникла. Я ненавижу запах пизда. Омывают кости. Блин, я тебя прошу, Оль, заткнись, значит, сейчас Моя я... любимая Сейчас песня. лицо тебе разобью. Это моя любимая И песня. причем мои подписчики начали мне писать: ой, а что это за прекрасная песня? Скажи, пожалуйста. Да, мне все пишут, а что это за трек, скинь его, бомба. Включи хотя бы музыку, только нормальную. Нет, только этому не Да, включи. радио Колонку. включи, Радио включи, да, хотя бы. Нет, радио. Like FM. Заходишь в это... Нет. Да, в Вот я сейчас интернет. я подключу. Давай, Кеш. Да нет, да какую музыку? Сиди без музыки. Ну какая музыка? Оля с обеда уже напилась. Да, с утра, вы что, ребят, уже как встала в 9, так и хряпнула. Я первый вчера раз. эту песню скачала, блин.
Из ушей кровь, правильно. У Оли ужасный вкус к музыке, да. Ой, боже, до свидули. Я тоже подсела на эту песенку. Киркорова включите. Я ее в ВК добавила. Сколько людей, столько и мнений. Мне в директ ни разу не написали, что музыка говно. Мне все, наоборот, пишут всегда: скинь свой плейлист, как название этой песни, добавь в ВК. У меня в ВК просто аудиозаписи скрыты. Добавь в ВК, покажи свои аудиозаписи, блин, бла-бла-бла. Блютуз-то включи. Где ты? Ты хочешь кого? Оля, у тебя что, один халат или другого нет? Алло! Нет, один я залила, одела вот второй. Просто у меня все с ушками. Как он называется этот? Чё? Опять про тетку за спиной. Киша, выключи это, пишут. Сейчас, дайте подключиться. А почему Оля пьяная? Это кто сказал, что Оля пьяная? Алло. Потому что я не пью. Ты крутая, Крис тоже, шли нах, все, кто гадости пишет. Знаешь, Оля, ты самая замечательная Киша, мать. выключи музыку. Я уже переключил. Зай, Это почему нравится тебя все слушать? Киша называют, Зай? Я скоро в Инстаграме сделаю ник Киши. Потому что ты меня называешь. Киш, а почему тебя Киши все называют? Мне нравится Киша. Тебе Слава богу, нравится? что меня на работе так называют. Киша. Кишка. Ну, Кишка. Кишка. Почему не работают колонки? Значит, ты спать не хочешь? Саш. Ой, Миш. Меня Саша. Мишу Сашу. Ты что, Сашу спать отправляешь? Миш, ты спать. Надо включить. Ты выспался, да? Сейчас нормально письма включу. Сейчас я настрою колонку. Что ты хочешь поиграть? Иди сюда, подойди. Не слышу, что ты говоришь, Миш. Что ты хочешь Что поиграть? за слезки? А, футбол? Маленький. Сейчас пойдем поиграем. Ты что палишь, контору все обставлен? Футбол на ночь глядя? Сейчас А потише. потом мы не заснем с тобой. Будь боль. Буль-буль. Ну, поиграем мы с тобой, будь боль. С кем? С Сашей? Ну, попроси, поиграть с тобой. А я тебе, наверное, телефон подключу. Да? Поэтому не- Да. Сейчас пойдем, Миш, иди. Ну, ты Готовь скажи. мячи. Не, ну ты попроси, Миш, у тебя есть язык? Попроси Сашу. Так, и вот сейчас перестанешь плакать, тогда пойду играть. Миш, Хочет. Миш, Он просто хочет, чтобы ты его сам попросил. Миш, вот перестанешь плакать, тогда пойдем. Хорошо? Ты мужик? Подойди ко мне и скажи: Саш, пойдем играть. Я приду. Попроси просто. Все, и слезы убирай. Пойдем Пойдем играть. Сладкие. На, сейчас я выпью. Кого ты выпьешь? Он сегодня мне целый день, а мы с Сашей Ой, играли в футбол и разбили твою косметику. Я говорю, да что вы, я не знала. Он, да, мы потом все на место собрали. Я Не, говорю, ничего вот. не сбивай. Ну, типа, она упала, мечом в нее попали, и вся твоя косметика была Да, на Сашка полу. супер папа. Один смерть, который мне уже играли. А мама походу спрятала. М-м. Я, короче, хотела сначала гинеколога по рекламе найти, а потом такая думаю, потом, когда выставлю, блядь, все мне скажут: Иван беременна. Или Ну, что-нибудь типа, другое. да. Ой, это же гинеколог по рекламе. Думаю, пизду. Ну да, мало ли там что будет скажут.
Когда своего заведете? Вот сегодня у врача только была. Сказали, что пора уже рожать. Время не щадит меня. Играет не по моим правилам. Я не игнорю. Ну, мне даже написали, передай Крис, что она в прямом эфире игнорит сучка. А я, ну потому что когда сдают, я не это. А правда, что Саша разведен и 2 деток? Да, это правда. Но если вдруг прекрасные люди, которые хотят написать мне неправду, я думаю, бывшая знает, о ком я говорю. А я не уводила Саши из семьи. Когда я с Сашей познакомилась, он был уже официально, я в паспорте смотрела, полгода как разведен. Поэтому все нормально. Ты видел ночь, где собаку привязали к рельсам? Просто хозяева привязали ее к рельсам железнодорожным. Ее спасли? И машинист ее увидел, в последний момент притормозил поезд и отвязал ее и передал в приют, чтобы... А ее просто привязали, чтобы вот она, поняла. Ой, ёпки. Представляешь? Ну зачем ты мне это расскажешь? У меня 2 собаки, у меня аж А стресс. машинист ее отвязал. А если бы он не успел затормозить, представляешь? Ну поезд же тяжело остановить. Поезд, блин. А он увидел. Представляешь, блин? Пипец вообще. Ебаный ссаный. Воздуха мне дайте, тяжело дышать, без меня страх. Ну нет, врач мне, гинеколог не нужен в Питере, потому что я живу в Москве. О, слышала? Они опять мне расхерачили всю хату. Крис, ты будешь организм очищать перед зачатием? Ну, как минимум, я брошу курить, это точно. Перед тем, как... Почему подруга ржет? Ты курила во время беременности? Нет, ну, а хуй ты во тогда, время блядь? нет. Хуй ты лицо кривишь, блядь? Ну, подруга нормальные вещи говорит. Ну, конечно, брошу, а как? Да. А ты... Еще скажи витаминки. Витамины буду с пить, алкоголем конечно. завяжу. С алкоголем Поеду завяжу. в Крым дышать В Крым чистым поеду. воздухом. Да. Буду спать на Солевые эти ванночки. Знаем мы такое, слышали? Крис, ты что, решилась на ребеночка? Да кого? Крис, видели, а сама ребеночек. Норм вопрос. А за 3-6 месяцев будешь бросать или за неделю? Я думаю, за год херачну сразу. Не, хочешь залетать, бросай прямо сейчас, короче. Я сейчас не собираюсь. Что значит залетать? Залетела только ты. Нет, ну, в смысле, беременеть, залетать, как урать, одно и то же, блядь. Ну, это одно и то же. Пьете все-таки. Ну, а что мы можем делать? Ну, вот что мы можем делать? Просто так с ветер скучно. Пизда. Мы нормально только можем, только при бухле. Пиздит. Ну, а чё? Пиздит. Бухаем, конечно. Да пиздит. Оль, ты Нет, меня вынуждаешь. Я не про это, я говорю про то, что ты говоришь, мы с ветер можем только при бухле. А, Можно да. подумать, трезвые мы с тобой никогда не видимся. А Саша финансово потянет 3 детей? Ну, во-первых, он не отдает всю зарплату. А вообще потянет. Я думаю, при 4 потянет. Вова, вот мне нравится Вован. Он вообще, он стабильный подписчик, он верный, И чё, он пишет? стойкий, он давно вообще у меня. Он всегда... Буду я, не знаю, косая, кривая, у меня здесь сопля будет висеть, мне кажется, выбит передние 2 зуба, он все равно напишет мне: ебать, ты такая красивая. А, Вован, да? А Вован, вот Вован, я сейчас покажу аватарку, если что, имею в виду, вот он, Вован, вот. А, Вова 3101, ага. Вова 31, он всегда, он огонь, чувак, короче, Ну, свой. я поняла, да. Да, правда, у него профиль закрыт, я уже пыталась посмотреть там, хотя бы как он выглядит. Ну, короче, это вот прям Дерябина, фу. Пошла нахуй.
влог, да, сходу? Да ты и так ебло, так. Ты что, всех блокировать стал? Конечно. А что, там что-то понеслось, да? Вот это вот шмара просто. Который в свадебном платье там стоит, что-то вещает. Бомба моя, Вован пишет, бомба моя. Нормальный подписчик, да? Вот прям. Течет от тебя, походу. Да? Какие вы красивые, люблю вас. Наверное. Кристи класс, здравствуйте, здравствуйте. Что мужики делают? В футбол играют. Блин, мы с Михой опять сегодня проспали полдня, вот его сейчас вообще не уложить. Ну, в 12 по-любому надо его уложить. Ой, подруга, у меня нет температуры. Мне, кстати, мерили сегодня. Нет. Нету? Вова просто хочет с вами выпить. Да нет, он, кстати, он всегда вот прям пишет комментарии, я его всегда вижу. Всегда ставит лайки, всегда прям Вован молодец. Прям Вован свой чувак, короче. Подрезать, да? Тебе А кто, да, сырку подрезать. А кто у Миши крестная? Эля. Эля? Да, плюшка моя Эля, она брат. А, Элька, которая приезжала? Да, А, Элька, ну Элька, ребят, вы чё? Это она его крестная, да? Дерябина, салют, привет. Кристина, вы МВ занимаетесь? У меня мама занимается 16 лет, и я второе лицо у мамы в компании. Только я нихуя не занимаюсь. А я не занимаюсь, мне некогда. Но второе лицо, нет, почему? Я свои 100 баллов закрываю каждый месяц и езжу в путевки бесплатные. И хорош. Ну и пользуюсь товаром. Нет, я весь план маркетинга знаю, я могу тебе его прочитать от и до. А там надо 100 баллов закрывать как-то? Нет, 200, но мы с мамой напополам. 100 мама, 100 я каждый месяц. Личного товарооборота там надо закрывать. Ну, то бишь 200 мама. Нет, я 100 закрываю свои. Я же домой покупаю себе товар. А, ты оттуда покупаешь, и поэтому сотка закрывается, да? Да, и там надо, чтобы 100 баллов было, там надо, по-моему, на 7 тысяч взять. Я поняла, да. И Да. ты вот домой покупаешь, и Каждый поэтому месяц, закрывается. да. Всё, поняла. И моя сотка закрывается, и я, то есть езжу с мамой это. Путевки. Вот. Ну да, просто мама сама это. Ну, я поняла. Оль, сзади тебя женщина стоит какая-то. Да, конечно. Сзади меня дух. А как с мамой связаться по поводу МВ? А что вы хотите? Вы захотите работать? Из какого вы города? Либо вы хотите взять товар? Если хотите взять продукцию, то вы можете, в принципе, заказать через меня. Скажите, напишите, что вам нужно. И сколько ты получаешь за это? Я не получаю зарплату от компании МВ, всю зарплату получает мама. Потому что мама у меня работает. Мама получает очень хорошо, чтобы вы так понимали, она у меня изумруд-основатель. Следующая ступенька — бриллиант. Ну, у него, походу, уже совсем скоро, да? Ну, если мама как бы хату купила и тачки меняет. Как у мамы дела? У мамы все шикарно, короче. Я тоже хочу прийти. Давай, иди пиццу. Крис, а ты работаешь? Я завтра еду на собеседование. Куда? Я тебе сейчас расскажу, малыш. Пиздец, вот подруга, я вообще в шоке, блядь. То есть я не знала, что Я ты забыла. едешь на собеседование. Да я только сегодня Сашка мне сказал. Да там еще пока подожди. Ну, канал какой-то? Я думала, может, куда-нибудь там это, типа, продавец там. Нет, я на канал иду. Сейчас, секундочку. Иди секунду. Да, хочу работать в этой компании, я из Москвы. Напишите мне в директ, пожалуйста. Очень гуляю. Кто вы с Олей по гороскопу? Оля у меня Овен. А рыбка Овен? Овен же ты, да? Оля Овен, я Скорпион. Еще только 1 секунда есть. Считайте
5. Крис, намеренно вопрос мой игноришь про книгу. Не успела прочитать, что про книгу. Пишешь ли ты свою книгу? Как относишься к НЛ? Абсолютно спокойно. Сетеуха, да? Угу. Сетеуха. Оля, хотят на тебя посмотреть. Вован, кстати, хочет. Вовчик? Угу. Пишу на язык. Когда Ольдер? 9 апреля. Я не отмечаю. Почему Малой не спит? Потому что Малой играет. Вот что малой сегодня полдня спала, вообще с него ложилась. Ты веселая, ведущая не зовут на Дом 2. К сожалению, благодаря кое-кому, бывшей участнице телепроекта, теперь бывшие участники не могут стать ведущими и вообще сотрудниками Дома 2. Хотя я пробовала вот недавно, 2 недели назад. Ну что ты... Вован сказал, да, она бомба. Вован, просто, понимаешь, Вован. Слушай, мне кажется, тебе не кажется, что это когда пиздюк 14? Просто Вован, да просто будь будет, Вован. Ну, Вован. Какая тебе разница? Вован и есть Вован. Главное, Нормальный подписчик. главное, что восхищается. Все восхищается, все правильно отвечает на заданные вопросы. что? Комментарии пишет. Окей. Все, вот пошло. Олька, ты меня с ума сводишь. Вот от Вована пошло. Все нормально. Вовчик, берем. Оль, как будешь ДР отмечать? Никак. Серьезно, прям вообще никак. Почему игнорируешь Карелию? Я не игнорирую. Какую, блядь, Карелию? Мало того, что Оля кормит сосисками своего сына, так она еще и подругу ими подкармливает. Вот суки. Заметили, что я фанат сосисочек. Из-за романец не могут бывшие участники? Нет, не из-за романец. Катя Жужо? Нет. Либершка по дому? Нет. Лилу, отстань. Да, Лилу, мне больно. Блин, мне вот нравится. Анна Лебедева пишет. Блин, ждала целый день твой эфир, хотела задать какой-то вопрос и забыла. Наша тема. Бородина не хочет, чтобы бывшие участники были. Да я думаю, Бородиной на самом деле вообще Вообще срать. похер, да. Вообще срать. Она занимается своим любимым делом, и вообще похрен. Ну, конечно, я думаю, что она была бы не на радостях, если бы Сударкина вела предыдущая. Дом 2. Да, Лилу, мне больно, отвали. Нормально так. Привозите мне Мишу на ДР Оли, а сами езжайте отмечать, я посижу. Смотри, у меня супер подписчики, Оль. Это вообще У уровень. меня охуенные подписчики. Вот что не говорю, у меня просто охуенные подписчики. Вот хочу, чтобы Дом 2, Life News, там это все. У меня охуенные подписчики. Зайчик, это уровень вообще, да? Ну, вообще, блин. Ты думаешь, надо куда-то поехать отмечать? Киша с тобой, да, Киша с Мишей играет. Это вот Глеба отметьте. Так, Вован, чего? Вован, я все читаю твое. Он все в любви тебе признается, Вован. Мне? Да. Моя ты рыбка. Рыбка, он вообще Моя. рыбка. Сладкая. Только я занятая, поэтому Ольга сейчас свободная. Вован, можешь на нее переключиться. Пиши мне в директ. Пиши ей в директ. Фото скидывай свое. Оля заинтересовалась. Хватит пить так вкусное вино. Это шампанское. Вы не поверите, но я могу вам... Ну, мы же типа, светские львицы, блядь. Ну да. Но я вот на самом деле пью
обычное шампанское. Оно очень крутое и очень вкусное. И стоит хуйню. Называется Боска. От него не болит башка, ребят, вот вам честно говорю. А сколько стоит? 300 рублей оно стоит. ну 300. 300 рублей, да. И от него не болит башка. Оно, во-первых, такое же вкусное, как мартини Асти, только мартини Асти стоит 1200, а Боска 300. Советую. А что Оля пьет? Оля на сухом пайке. Я ничего не пью. Я уже перепила. Походу пойду за сосисками с сыром. Очень вкусно. Ребят, я люблю сосиски, знаешь, какие? Вкусное оно вот пишет про шампанское. Баварские. Я люблю баварские сосиски. Баварские? Да. Кто про что? Кто про алкоголь, кто про сосиски? Я про сосиски баварские прям вообще. Мое любимое шампанское. Блин, мое тоже. Обожаю Боску. Да, оно очень крутое. Когда у Оли день рождения? 9 апреля. 7-го. 9-го. Что ты мне говоришь? 7 сентября у моей Мадины день рождения. Причем здесь я? Потому что я путаю 7-9. Я Мадине говорю, Мадина мне звонит и говорит, нянь, когда у меня день рождения? Я говорю, 9 сентября. Она, какого 9? Я говорю, ой, зайка, прости, 7-го. Тебе говорю, ты говоришь мне, когда у меня день рождения? Я говорю, 7-го. Какого, блядь, 7-го? Ой, 9-го. 9 апреля же, да? 9-го, да. Хорошо. Про канал. Ой. 9-го. Сан Стефан. Меня, да, дедишка любит очень эту. Говорит, очень вкусная, фиолетовая особенно. Дедишка тебя ебало разбила, кстати? Нет, они поржали. Он такой, Данил такой, теперь я в топе. Да. А дедишка ничего, еблет тебе типа не подрочистила, да? Неа. А зря. А то что это ты решила? У меня подписчики вообще в шоке были. Это кто? Это что, Бу? Это Бу? Да, Он и есть? это Бу, да, мой племянник и есть Бу. И я просто, я вчера читала, думала, боже мой, закатайте меня под плинтус. Сейчас я накрашу губы, как будто бы я куда-то собираюсь. Да ёпар... Ната, все, я читаю, жду только твоего сообщения, честное слово. Вот все, ребята, все, никого не читаю, только жду Нату. Ната что-то там про книгу спрашивает. Всем тишина в студии. За книга, да ёб, ты что там книгу? Ёбрас, это все заткнулись. Ждем Нату. Ты что там книгу пишешь и не говоришь подруге? Ната, я жду. Ура! Ната, быстрее пишите, вопросов много. Ната, я жду ваш вопрос. Чтобы не обидеть никого. Так, сладкая, я тоже жду вашего сообщения. Сейчас на все отвечу. Ната, все заткнулись! Ната, все уже заткнулись. Все, никто не пишет, лайки не ставит. Вопрос! Что ж ты орешь, что ты потерпевшая, господи. На кону автомобиль! Вот же ебанутая она у меня, конечно, прости господи. Ната, мы ждем ваш опрос. Господи, там целый том «Война и мир», походу, она пишет. Она, походу, тебе еще за всю малину хватает, ты вообще херень. 60 вопросов. Да. Ната, вот я прошу вас написать вопрос, вы не пишете, вы нормально вообще? Нахера вы выходите в прямой эфир мой, если вы не задаете мне вопрос? Ната. Они же мне пишут, что ты выходишь в прямой эфир, если ты не отвечаешь на вопросы. Вот, Ната, почему вы мне не пишете вопрос? Вопрос в студию. Я завтра иду на эпиляцию. Куда? На эпиляцию. На эпиляцию. Итак, вопрос первый. Ната, давай. Давай. Вот бы иметь такую сестру, как ты. Да, моим сестрам повезло. Даже Вован ржет. Сестры бедняги, ребят, сразу. Ната, где ты? Давайте все напишем. Ната, где ты? У меня 30 марта ДР. Мы все на голову. Блин, у меня у сеструлечки моей 30 марта день рождения. А ты подарок подарила?
30 марта. Ну, будешь дарить? Конечно, буду. Какой? Да пошла ты в жопу, она может смотреть мой прямой эфир. А, ты будешь палить, да? Конечно. Ну, тоже придумала. А скажи, ну, как Ната, короче, послушай, мы тебе давали шанс, ты его проебала, прости. Ну, как бы, это твои проблемы. Следующие вопросы. Ребят, все, в том же темпе пишем. Почему Оля искала хату другую? Все, кризис, бабок нету, на прямых эфирах не платят. Да, вот. Рекламы нету. Переезжает в нулевку. Хату стоит Знаете, столько. где Оля идет работать этой консьержкой? Консьержкой. Нет, просто нужна квартира другая, ребят. Блять, я сейчас, сука, эту Нату найду. Сука, говорит, эту Нату найду. Бля, ну ты пропустила. Так, Ната, где Ната? Итак, вопрос первый. Ну и где? Где я пропустила? Что мне листать? Да посинения! Короче, Ната. Ну-ка, фу. Фу. Что-то кровь там обновится лучше, она ее читала, писала. Чисто случайно нашла. Блин, я вот сейчас пропущу все. Вован, что-то Оля в Сочи переезжает. Да, я... Вован, а ты откуда, Вован? Сейчас мы узнаем, Вован, откуда. Походу с Краснодара. Почему? Думаешь? Ну ничего, заживем в Краснодаре там. Море рядом. М, Кайф. Чуть-чуть там, чуть-чуть здесь. Заебись. Давай, замути с Вованом. Согласна. Согласна. Надо мучить. Оль, если ему 17, подожди до 18 и потом шарахни его. Приготовь ему свой пирожок. Он из Сочи. Нет, Зай, мне это, пока поташнивает от мужиков, поэтому ванну пока не ко мне. А что, ты не будешь ему готовить свою Нет. тарталетку Нет, фирменную нет, с вишенкой? нет. Даже рулетик свой фирменный куриный не приготовлю. У тебя сейчас там пушок до завтра. Трава роща. Пикати поле. Ёжик. Так, кто нассал в ванной? Кто в ванне нассал? Вышла оттуда, а? Довольная. Нассала? Или мне показалось? Сейчас пойду проверю. Получше люлятора, господи, прости. Нет, не из-за Ефременковой. Что подаришь Оле на ДР? Вована! Или этого, Джафара. Джафар! Зар, только мне нормального, не твоего. Не твоего, не моего. Мне в смысле нормального, вибрация. Да ты охуела, он стоит, ебать, под 10. Клитор тебе не дать мой полизать, блядь? Телесного? За 10. Максимум 1,5, блядь. 1,5. Телесного цвета. Телесного. А нигра не хочешь? Охуел ты. Афроамериканца не хочешь? Уф, жаркий, жгучий Джафар! Нет? Ну, потом пятерик. Что? Пятерик. Че, да пошла Ну, ты, еще что? пятерок. Еще что, блин, пятерик? Да, 503. Да, ты уже приглядела Я себя? видела. Ладно, подскажешь мне, а тебе мягкий или твердый, чтоб стоял как камень жгучий? Мягкий. Мягкий, чтоб вялого, короче, да, тебя? А вы не знаете, вялый продается? Нет, вяло не продается никогда. Ты чё? Зарелу, иди. Ой, спасибо большое. Юлия мне пишет. Обычно не Юлия, смотрю ничьи эфиры и никогда не комментирую. Тебе хочется сказать, что ты суперпозитивная девчонка, всегда поднимаешь настроение. Люблю вас, мои подписчики. Вы у меня самые лучшие. Блять, у меня лучшие подписчики. Так, Оля попросила подарить ей Джафара. Чтобы вы Да понимали, уйди! Джафар это искусственный фаллос. Кристины Дерябиной. Оль, подожди, а тебе подарить
на присосках к стене, чтобы можно было, чтобы ты в ванной, например. На кровати, чтобы ты... Черембаром! Берем вот этот, да? Слушай, есть еще вариант, чтобы, короче, ну, трусиками, чтобы хоп, и писечка стояла. Ну, там, ну, я не знаю, позовешь подругу какую-нибудь, там она тебя, ну, не знаю. Нет, не про меня хочу. Не про тебя. Фу-фу-фу, гадость. Хорошо. А тебе какой, с вибрацией или с подогревом? С вибрацией? А какой, сколько сантиметров? Хера себе, блин. Да у тебя там порвется все. 17 или 5? Нет, ну, огонь. 17. Хорошо. Пойдет. А слушай, а тебе вот на лобке с волосами или нет? Нет. Без волос. Короче, бритый. Понятно. Слушай, а вот спрашивают, чтоб током бил? А еще прикинь, ты такая... Тебя прифигачил. Ты что, нет, конечно. Зачем мне это вообще надо? Оль, а ты стонешь? Кто это пишет? Это я спрашиваю, ты стонешь? Нет. Нет? Ты как? Сейчас что, буду рассказывать, что ли? Делать мне нечего. Такая. Блядь, смотрела сейчас в эфире, ребят, вы сейчас уржетесь вообще. Короче, смотрела сейчас старые эфиры, пересматриваю, как раз вот декабрь, уже скоро мой уход. И, короче, мы начали обсуждать, короче, кто какой в сексе, короче. И показывают фрагмент, что стою я, выходит Игорь Трегубенко, я на кухне, на Доме 2 стою, значит, с Гози, со всеми ржу. И я говорю: Игорь, а ты во время секса, ну как, ты стонешь? И он такой, ну типа, ну зачем я типа, это там, он что-то сказал такое? И я такая на него смотрю. То есть, говорю, ребят, Игорь делает вот так. Дура, блядь. Я отвечаю, это все пошло в эфир просто. А ты так же и делаешь, да, как вот эти порноактрисы? Да, нет, когда мы с Сашей сексом занимаемся, я уф, oh my god, you're beautiful, my baby, yeah. Шалава, блядь. Шалава, тут только ты. Вы слышали вообще? Ужас. Oh my bублик, yeah. One second, please. Oh my god. Oh, you beautiful. Yeah. Ты даже горловой показала. Блядь, дура. Не зря это... Натаха пишет, ребят, Натаха вернулась. Крис, блин, копировать и вставить ты больше никак не увидишь. Я тебе говорила про книгу про Бузову, которую писал Третьяков Рома. Ты получила название. Сказала, прочтешь и скажешь ли правда. Блин, ну, Третьяков же, получается, тоже мой бывший. Я же с ним встречалась. Вот, и... Просто я начала читать книгу и вспомнила, что все это он мне рассказывал. Да, это все абсолютная правда. Поэтому книгу я не стала перечитывать. Ну, какие-то фрагменты, конечно, там вымышленные. То есть, допустим, фамилии, имена. И это, конечно, есть там вымышленное, немного переделанное. Вот, а так я посмотрела, мне показалось, что все... Но я ее не прочитала. Я начала начало и вспомнила, что он мне что-то рассказывал. Что за книга? Правда... Киша, целуй скорее. Какая книга? Киша, А что за книга? люблю. Что за книга? Как Это чья книга? Третьяков написал. Рома Третьяков. Я не понял.
Сейчас. Миш, подойди ко мне, пожалуйста, мой хороший. Подойду. Сижу на кухне, ржу, все домашние спят. С вас ржу, не могу огонькать. Спасибо большое. Сейчас Киша узнает, что такое имитация оргазма. Хорошо? Мне имитировать с Кишей не надо, поверьте мне. 5 минут, Миш, окей? Любовь с Бузовой, все правильно, Наташ, да. Короче, я ее не читала и так и не прочитала, честно говорю. Просто я начала ее читать и поняла то, что когда виделась с Ромой, он мне рассказывал. Ну просто зачем мне перечитывать то, что мне и так как бы известно. Не знаю, все ли в книге правда, потому что я ее не дочитала. 5 минут. Классное видео ваши с Кишей, где рыжие казачки. Да. Да блин, ответь на вопрос. Татьяна! Мы все во внимании! Таня, пиши скорее! Роман с Бузовой, да-да-да, называется. Что ж ты орешь, ты потерпевшая, господи. Крис, ты у Оли рюмку спалила. Ёпрст, можете заблюрить там? Фух, отлегло. Натаха, все нормально, можешь идти мыть ноги, жопку и спать. Все нормально, я ответила на твой вопрос. Почему Киша? Киш, почему Киша? Только Киша. Вованцы пишет, Вовка плюс Оля равно. Ты ж моя рыбка. Ты же Мустафа. Пиши мне в директ, пообщаемся, чё. Вован, пиши ей в директ, она ждет. Если чё, я там Вовану, наверное, 15. Прям, почему ты не устарел? Потому что он сегодня выспался. Я вызвала опеку. Инна, ты идешь на... Хуй. Идешь в лес? Потребуется. Зай. Он Александр Дерябин. Нет, это я, Кристина Андреянова. Как тебя найти, Оль? Вован, ты сейчас зря это спросил. Ты сейчас просто вот накличил блок на себя. Вот просто. Долг набазарил. Вован, я отвечаю, я попытаюсь тебя сейчас спасти. Я сделаю все, что в моих силах. Ну, пожалуйста, пожалуйста, молись. Встань на колени и молись сейчас. Оль, на самом деле он просто переживал и сказал тебя по старому твоему имени, то есть Олечка Ветер, но этого имени больше не существует, да. Потому что однажды тебя заблокировали. Да. И он не может тебя найти, потому что у тебя сейчас стало официал Олечка Ветер. Да. Да, конечно, да. Вован очень переживает, сейчас плачет, вон слезки у него. Ну, как бы я не знаю, что делать. Официал Олечка Ветер, она ждет. Ну, как бы я сделала все, что смогла. Если ты в блоке, парень, прости, ну, как бы это твои проблемы. Я сделала все, что... Вован, все нормально, пиши, все нормально будет. Пиши ВКонтакте тогда ей. Найди у меня найди ее, найди у меня она есть. Смоки, ты что залез? Крис, я на тебя каждый день молюсь. Вован, ты молодец. Вот Вован единственный подписчик нормальный, вот, понимаешь? Не, у меня все подписчики охуенные вообще. Ты не бежай с тобой. Смоки. Вован отмазала, ребят. А что случилось? Вот лошадь, вот шлюха. Что случилось, мой царь? Ну, попозже, не волнуйся. Валерия что-то хочет от меня. В 31 раз пишу: Оля, убери елку. А где елка? Вон она Где? стоит наверху, она уже 3 года тут стоит. Оля, убери елку, ёпарасы, это Да, уже 3 лето. года уж тут Да стоит. ты что? Ты не наряжаешь и не разнаряжаешь ее, да? Уродский кот, Классный вонючий кот. нос, весь в тоналке. Вкусный Вкусный кот. Мяу! Не кричи. Псих, блин. Мой сладкий. Псих, недоумок. Он не любит, когда ты его деревянно масло. Ребята, если я отключусь, я извиняюсь. Насрали? Собака! Да сколько ж можно уже, а? Овца. Насрали. А шо? Насрали. Да зачем ты дерьмо показываешь, дура что ли? Видели фокус? Было говно и не стало. Не знаю, мои подписчики вот крутые, они все понимают, даже когда я им говно снимаю.
Мои подписчики супер вообще, блин. Вот, вообще, вот. Супер. Слушай, тут спрашивают подписчики, это кот или собака нахерачила? Просто не могут определить, понимаешь? Собака, конечно, кот Собака? у меня супер умный, никогда мимо Это не собака. сорет. Только собака сорет куда ни попадя иногда. Бля, я ела. Приятного аппетита. Я вас тоже очень люблю. Не, собака у меня овца. Вот она бывает прям идеально, а бывает вот у нее, блядь, перед месячными или чё, вот она прям и, короче, начинает, блядь, срать везде, где только ей хочется. Прям как бублика. Было говно и не стало. Бу, это не я сказала сейчас. Я ж держу. Нет, ты не держишь. Вы что, сосетесь? Да, ебемся, блядь. Ребят, вы что, сосетесь? Ну не при мне же. ПМС у собаки. Ну да, Кикиша насрала. Я-то при чем здесь? Меня-то куда вплетать? Подожди, зай. Ну давай, говори. Меня-то куда? Какульку вот Если эту, я да? насру, Мини. у меня будет вот такое говно. Какое? Какое? Вот такое. У тебя оно вонючее, блядь. Воняет. Боже мой, уберите меня. Оля приезжает ко мне поближе, будем с тобой Это вискарик, Макс? Макс? винцо попивать. Кто пишет? Тот же, который... Это стал? Лена. А, это- Беда. Ой, Лена беда. Ленчик, пиши в директ. Подумаю. Все пишите в директ, мы подумаем. А давайте мы устроим фан-встречу в Москве с Ольгой. Точно, давай. 3 человека придут. В натуре, С прикинь. коньяком, блин. А прикиньте, 3 человека с коньячком и закусом. Ну еще нормально. Побухать. Побухаем, закусим. Нормально. Ребят, сделать нам фан-встречу в Москве. Отпишитесь. Одна напишет, да. Сколько давай. придут? Я Сколько одна придет. придут? Давайте на 1, 2, 3 расхерачились. Сейчас напишу тебе 580, а придут 10. Да хоть и 10 нормально. Слушай, Камерен вообще 0 пришло. Да? Да ты чё? Да. Приду. Точно? А вы московские хоть? Нет? Давай, так, уже Список 4. уже всё. Да, в Колумбусе. Все придут. Кто все? Все 846? Я приду. А что Так. в Колумбусе? Надо где-нибудь в этом Давайте. баре. Давайте где-нибудь. Где? Да вон устроите В баре встречу здесь. В где-нибудь. баре? В каком баре? А если придут 500? Ты всех в бар поведешь? Да не Кто придет скажет? тебе 500, блин, ты чё, издеваешься? Да, приду. Привет, с Ну, севера. во Ты- дворе у лавочки нормально. Ага, у лавы, давайте на лавочке бухать. Я приду на встречу, возьму ящик Боска. О, наша тема. Напишите в директ отдельно. Выезжаю. Что за сики курите? Парламент. Я из стула пешком ебану. Идем. Камерен это не крыс, вот и пришло 0. Блин, я захотела курить, вот и иду курить. Я из Нижнего Новгорода приеду. О, блядь, всех ждем, ребят. На лавке с пивком вот предлагают. Ящик пива сразу. Старый вези. добрый, да? Я очень хочу. Я тоже приду, и стулы приду. Я же ее украду, Вован пишет. Вован, все не уговори. Мама, Вован вообще. Вован, давай. Не, ребят, ну серьезно, мы устраиваем фан-встречу. Саша еще? Да? Я помню, 5 минут и все, да? Я с Пензы выхожу. Я с ДНР уже выхожу. Вот ты ему сам скажи. Да, конечно. Блин, ребят, ну реально, напишите в директ, кто за. Ветер с Должанским. Да. Как вы догадались? Давайте в Ростове. Ну каком Ростове?
Да, реально, давайте. А давайте сначала сделаем перекличку, кто в Москве сейчас. Кто сейчас на данный момент в Москве находится. Напишите «Я в Москве». Я хочу прийти, но боюсь, мне из Краснодара долго ебашь. Колян спит вон. Я уже бегу, чемодан собрала, ждите. Я в Москве. Так, 1. Я, Химки, отлично. Я в Москве. Я, так. Я в Москве. Я. А может, я приеду? Я в Москве. Я. Слушай, неплохо, тут много кто в Москве. Давайте долбанем, а? Давай долбанем фан-встречу. Давай. С фанатами пообщаемся своими. Я в Москве, я в Москве. Я в Воронеже. Из Казахстана на санях. Сладкие. Я в Калуге, но это близко. В Краснодаре давай встретимся. Я в Москве. В Красноярске, прошу прощения. Бухаю за вас. Мой кот увидел какаху в вашем эфире и тоже пошел срать. Мытищи, ура. В Магадане, я с Дагестана. Я с Питера, в принципе, на самолете быстро. На Сапсане быстро, 4 часа и вот тут. Крис, недалеко от тебя, из Мюнхена. Ой, круто. Че пьем? Ребят, ну что, мы делаем фан-встречу, нет? Когда мы делаем? Давай скажем. Ну, давай. Давай, когда? Выбирать день. Ну, открывай календарь. А в чем мне календарь? Мне любой день, главное, чтобы... Миха в саду был. И в саду, либо в саду, то есть это либо день будет. Ну, Первая половина дня, там, 12 часов, вот так. А если это вечер, то это значит, надо Миху с кем-то оставлять. ну, конечно, вечер лучше. Ну, это значит, надо ждать, когда Глеб приедет. А когда он приедет? Ну, обещают четверг, но, видишь, не может, там, типа, работа, блядь. Вот, когда он у них выйдет выходной, У них суббота-воскресенье выходной. ну, Нет? Ну, давай в субботу. ну, я не знаю. Ну, если что, днем тогда. А днем что, он же не в саду будет. В субботу, воскресенье я с ним дома всегда. Киша посидит с Мишей, говорят. А что, мы Мишку с собой возьмем? Может, там ненадолго со своими этими? Киша и Мишу с собой возьмем. Киша пока на батутах с Мишей, мы пока побудем с этими, с подписчиками со своими. Ну, не то пальто, когда мало ограничивает. Ну, оставь моей Ленке. Она посидит с ним. Там же ребеночек еще. Ну, я поняла, но надо сначала ее знакомить, чтобы они... Ну, давай зазнакомим. Давайте выходной день, вот пишут. Осталось 1 минута 24 секунды. Ребята, я вас люблю очень. Спасибо, что вы были в прямом эфире. Я вас ласкаю. Мы как сделаем фан-встречу, мы вам все напишем. Люблю, мои сладкие.